«Рождественская» по стихотворению Саши Черного. В яслях спал на свежем сене тихий крошечный Христос. Месяц, выбравшись из тени, гладил лен его волос. Бык дохнул в лицо младенца, и соломою шурша на упругое коленце засмотрелся, чуть дыша. Воробьи сквозь жерди крыши к яслям хлынули гурьбой, а бычок, пробравшись к нише, одеяльце мял губой. Пес. Пес, прокравшись к теплой ножке, полизал ее тайком. Всех уютней было кошке в яслях греть дитя бочком. Присмиревший белый козлик на чело его дышал. Только глупый серый ослик всех беспомощно толкал. Посмотреть бы на ребенка хоть минуточку и мне. И заплакал звонко-звонко в предрассветной тишине. А Христос, раскрывши глазки, вдруг раздвинул круг зверей и с улыбкой полной ласки прошептал: смотри скорее.